На пирсе друг напротив друга стоят две подводные лодки, одна называется Омск, а вторая Томск. Приезжает, значит, к ним с проверкой сухопутный генерал, видит название лодок и спрашивает у дежурного по лодке, это типа название городов? В их честь лодки назвали? Красиво. Нет, говорит дежурный, это аббревиатура такая, Омск значит охуенный морской стратегический крейсер. А Томск что значит? Спрашивает генерал. Тоже охуенный морской стратегический крейсер. Солидно. А эта шлюпка почему свиноеб называется? Тоже аббревиатура? Нет, это в честь капитана.